Друзья, чем хочу с вами поделиться? Знаете, как мелочи, но такие они весомые, тем более, когда это касается здоровья. Я вам хочу очень посоветовать вот это средство от кашля. Оно, на мой взгляд, оно лучшее. Вот от кашля оно очень-очень помогает. Здесь как бы день-ночь идет, но очень такой, знаете, быстродействующее и очень хорошее. На вкус нормальное, не могу сказать, что там неприятное какое-то или что-то. Я купила, нет, мы не болеем, но я купила заранее. Знаете почему? Потому что, как правило, раз, два, три, и начинается с такой погоды, да, то тем более сейчас ходит вот этот гонконгский грипп. Кстати, у меня уже моя Настя, внучки уже переболели, причем очень сильно. У Насти, у детей была 39-40, хотела сказать 40-41, 39-40 температура, все в лёжку, и зять, и Настиного мужа мама. В общем, все переболели. Настиного мужа дочка, у дочки все внучки. Моя сноха, у снохи дочка. Короче, переболели все уже. Многие знакомые тоже заболели. Идет вот этот гонконгский грипп, что, знаете как, сразу начинается высокая температура, которую нельзя сбивать до ниже 38, потому что иммунитет должен организм сам бороться. Обычно, знаете, как если 38, помните, мы раньше пили какой-нибудь там парацетамол или какую-нибудь таблеточку и сбивали температуру. Сейчас говорят, с 40 надо сбить до 38 и ниже не спускать, чтобы организм сам боролся, иначе вы просто сделаете себе еще хуже и иммунитет просто свой посадите. Начинается, значит, высокая температура, сильный насморк, очень болит горло. Горло может болеть двумя вариантами. Либо просто очень сильная боль в горле, либо боль в горле, как с этим, как его, с вирусом, вот как у нас на губе выскакивает, как они называются, ну, вы поняли, да? И вот на все горло вот так вот может выскочить вот эти вот маленькие такие болючие прыщички, водяные вот эти вот, которые болят, вот как на губе, как они называются, господи, я уже забыла по-русски. В общем, поняли меня. Вот это вот, как простуда выскакивает, все это усеивает горло. И потом опускается на легкие, на кашель. Значит, вот почему говорят, сразу пить надо ацикловир. Антибиотики нельзя пить при этом гонконгском вирусе, потому что этот вирус бактериальный. Антибиотики не помогают, ну, потому что бактериальный вирус, это понятно. Значит, пить ацикловир, пить там еще лекарства другие. Не буду говорить, это вам пусть врачи советуют. Но самое основное, это должно быть от кашля, даже для профилактики его просто можно пить, от кашля, от горла, от насморка капли, и плюс для профилактики на сегодняшний день, пока у вас нет, если насморка, просто либо морской водой промывать нос. Обычные вот эти вот спреи морской водой, я их тоже заказала, но они мне еще не пришли. Такие они как бы, как дезодоранты, и морская вода там, промывать нос. И я, знаете, что еще заказала? Хочу очень вам порекомендовать. У меня были лаванды, но закончились. А сейчас я заказала эвкалипт. Шикарная штука. Они есть разные, заказывайте на свой вкус. Мне нравятся эти. Я уже, вот не открывая пачки, стою, и у меня просто аромат, я уже чувствую аромат эвкалипта. Вот такие таблетки, Shower Steamers, они, знаете что, вы когда идете в душ, не в ванну, да, вот есть у нас в ванну вот такие вот бомбочки, когда вы наливаете ванну и в ванну бросаете, а это для душа. Мы же не все в ваннах сидим, да, моемся. Я, например, в ванну вообще не люблю сидеть. А это вы идете в душ, кладете ее на пол, ну, чтобы вода попадала. Она потихонечку начинает растворяться и издавать пары. Видите?
Девчонки, аромат вот я держу, у меня уже руки пахнут эвкалиптом. Представляете, как в душе это будет? Эти таблетки, они идут с маслами. И вот идет как ароматерапия. У вас, значит, причащается дыхательная система. Очень классные, девочки. Во-первых, аромат, да, у нас у всех в Master Bedroom ванны. Вы представляете, какой стоит спа-аромат. Очень шикарные. Девчонки, еще раз повторяю, они есть разные на свой вкус. Хотите роза, хотите эвкалипт, хотите лаванда, хотите с ромашкой. Какие хотите. Я купила вот именно с эвкалиптом. Они, ну, как бы, знаете, в зиму очень актуальные зимой, да, потому что все-таки вся вот эта вот заложенность, плохая погода, и хочется что-то такого, знаете, более такой аромат спа-спа. Ну, роза-роза, да, как бы ромашка-ромашка, а эвкалипт все-таки он чуть-чуть другой. Поэтому, девочки, очень советую, даже вот просто для профилактики, вечером идете в душ перед сном, и вот для профилактики вот так вот сходить в душ с ароматерапией. И заодно у вас будет, знаете, как и успокоение тела, и приятный аромат, и в ванне приятный аромат. Поверьте мне, в спальню он доходит. Знаете, как один пошел мыться, если второй не моется, то аромат до него ароматерапии дойдет. Я шучу, конечно. Классная вещь, девчонки, очень-очень советую. Лаванда была, лаванда тоже классная, но хочу попробовать эвкалипт. Уверена, что эвкалипт будет лучше, потому что, еще раз повторюсь, я аромат уже ощущаю. В общем, друзья, очень-очень советую. Выбирайте на свой вкус и покупайте такие шауэр-таблетки. Очень классные. Ароматерапия для душа. Вот так это выглядит. Девчонки, аромат. Прям вот, знаете, прошибает весь нос. Классный. Вот сегодня у нас будет ароматерапия. Видите, она не маленькая. Ой, она не маленькая. Она вот такая вот большенькая таблеточка. Смотрите, видите? Их сколько здесь? По-моему, 18, мне кажется. Да, 18 штук, как правило, идет. Но есть и большие, например, там и 24 можете взять. Ну, кому как. Знаете как? Мы сейчас используем вот эти вот. Но я хочу еще заказать, знаете, какую? Где смесь трав и как... Вот, например, там на Бали, в Шри-Ланке, вот в такие вот азиатские страны заходите, и там смесь всяких вот этих вот трав. Хочу заказать еще вот те как травы. Ну, а пока вот эти у нас будут травяные, а это эвкалипт. Ой, аромат какой идет. Сейчас надо запечатать ее, таблетку правильно положить, запечатать. А то я лежа положила, надо стоя положить, поставить. Ай, вот так. Тогда она закроется. Если вы меня сейчас спросите, Ален, вы же не болеете, что купила? Девчонки, я чистила, перебирала все лекарства, все таблетки, когда убиралась, и все повыкидывала. Это лекарство до 27-го года, поэтому пусть стоит, пусть будет. Знаете, что не когда человек заболел, и знаете, когда нет сил бежать в аптеку и так далее. Пусть стоит, и она же есть не просит. Поэтому я заказала от кашля, от горла, от насморка и как ее, не солевой, а морская вода, промывание для носа. Все это у меня, все эти посылки лекарственные будут сегодня. Вот, видите, уже начали, первую привезли, прям с утра пораньше. Сейчас все эти лекарства привезут, я просто поставлю и все. Мало ли, знаете как, потому что раз ходит это поветрие, то
как говорится, знаете, можно и в магазине словить, потому что гонконгский грипп, он передается воздушно-капельным путем. Вы понимаете, да? Кто-то чихнул, кто-то зевнул, кто-то прошел, и вы стояли в этот момент рядом или проходили мимо, знаете, и все, и это доля секунды. И потом, когда вы знаете, температура 40, а если это словили оба, то какая аптека, куда бежать, знаете. Лучше пусть стоит заранее, она же есть не просит, как говорится. Поэтому пусть стоит в аптечке, обновлю аптечку заодно некоторыми лекарствами, которые будут нужны. И, кстати, при гонконгском этом гриппе рекомендуют принимать сразу с первых дней ацикловир. Вот почему ацикловир противовирусное? Потому что, вот я как сказала, вот на горле начинают появляться вот эти вот, как на губе, простуда вот эта. Я забыла, как она. Герпес, вот. Думаю, как она называется? Герпес. Вот так вот начинает на горло оседать. У меня у внучки так было горло, представляете? У Насти было нормально, просто горло болело. У Василиски просто горло болело. У всех остальных просто горло болело. А у Василисы моей было вот как раз таки, почему и надо принимать сразу вот при вот этом гриппе, как ее называют, ацикловир. Вот, поэтому остальные лекарства я знаю, которые надо принимать, но я их говорить не буду. Почему? Потому что это все-таки уже там более серьезные лекарства, и это пусть вам назначает врач. А я вам сказала, которые такие обычные, повседневные, безрецептурные, ничего, и которые просто хорошие. Вот это вот от кашля идеальное, просто идеальное. Еще знаете, какой есть от кашля? Ой, не от кашля, а от боли в горло. Мне его тоже привезут, я его тоже заказала. Вот такой желтый тюбик от боли в горле с прополисом. Шикарное средство, хоть оно и гомеопатия, но работает просто шикарно. Девочки, все на Амазоне есть. Забьете, если... Я просто уже монтирую видео, уже все, иначе оно будет просто долгое-долгое. Забьете спрей для горла с прополисом. Он такой желтый, просто шикарный. Девочки, очень советую. Всегда покупаю. Классно снимает именно боль в горле и смягчает. Вот это я, конечно, советую. Есть еще капли в нос, но капли в нос мне нравятся, как они называются, на «З». На «З», забыла, «Зинк». Не помню, как они называются. И вот эта фирма, мне тоже нравится, капли для носа. Но капли для носа я сейчас заказала не этой фирмы, а вот как раз на «З». Ой, девочки, забыла, как оно называется. На «З». Не дешевые. Я вам их уже показывала. Мы когда были в Walgreens, в CVS, я вам их снимала. Они вот такие высокие, а тюбик вот такой маленький. Они стоят 16-24 $, в зависимости от миллилитра. Прям вот такая вот маленькая-маленькая. Самая минимальная это $16. Ну, там буквально, знаете, на 4-5 дней. Но они очень эффективны, я их очень люблю, они мне очень-очень нравятся. В основном всегда я покупаю их. Если их нет, то тогда я покупаю вот эту фирму капли для носа. Они, по-моему, стоят, капли для носа этого бренда, $9. Но мне поэффективнее нравятся те капли, про которые я вам сказала. Почему? Потому что они идут с маслом эвкалипта. Я люблю не сухие, чтобы были, знаете, капли для носа, а более с маслом, чтобы не пересыхало нос внутри. Я люблю маслянистые капли, как вот пиносол, да, например. Вот мне нравятся больше такие капли, когда вот идут с маслами. Ну а так, если что, то вот эти капли тоже очень хорошие этой фирмы. Ну что, все, я вам все поснимала. Иду, девочки, монтировать. Девочки, ну и как я вам перед этим сказала, что в воскресенье у меня будут наряжать фасад дома перед домом. Сегодня воскресенье.
Как раз-таки, да, вот посылки, вот как я вам и говорю, адвент-календарь, он у меня, девочки, нескончаемый. То есть, знаете, как и сегодня, и завтра, и послезавтра. У меня каждый день посылки. Адвент-календарь, как во всех брендах, как во всех фирмах есть адвент-календарь. Вот у меня, я себе устроила адвент-календарь покупок. У меня каждый день приходят посылки. Что-то чего-то, одна, две, три, или одна огромная, или 10 маленьких. Но у меня что-то каждый день приходит. Адвент, рождественский календарь я себе устроила. Значит, сегодня уже воскресенье. Дом у меня сейчас уже через 2 часа приедет Саша и будет помогать Виталику, как я вам и сказала, наряжать дом. Вот, а я сейчас пожарю на обед. У меня картошечка пюре есть, а я пожарю, как раз пока они будут наряжать, пока туда-сюда, а я пожарю рыбку камбалу. Хочу камбалу пожарить. Вот. Значит, но видео у вас выйдет не в воскресенье. Когда вы будете смотреть, это у вас уже будет другой день, и дом у меня уже наряжен, и у нас уже красотища. Просто не могу вам, знаете, как снимать, как я вам говорю, вот эти вот посылки каждый день, и так максимально вам потянула, поделилась, показала, поснимала, что же я такое заказывала. Ничего такого особенного, но что-то это нужно, что-то то нужно, то надо было обновить, фикусы, пальмы и так далее, коврики. Мне еще придет 16 декабря, но я вам или сниму шортс, или я с вами поделюсь, когда я уже буду этим пользоваться. Девочки, мне придет сумасшедшая красота. Вы даже себе просто не представляете, что для шашлыков. Такая красота, девочки. Или будет шортс, или когда мы уже будем делать шашлыки, и я с вами обязательно поделюсь, потому что у всех, у кого дома, это классная штука, это классная, незаменимая просто для шашлыков вещь, потому что, знаете, как бы, ну, обычно мы... Проблема какая у нас? Ален, даешь во что положить чеснок, хотел сказать, шашлыки. Ну, даешь вот эти вот большие миски, вы поняли, да, металлические. Значит, шашлык. Начинаешь его укутывать в фольгу, все вот это запечатывать, чтобы, знаете, когда вы кушаете шашлык, чтобы другой шашлык, который еще остается, чтобы он у вас не остывал. Ну вот я с вами поделюсь такой классной вещью, чтобы шашлык не остывал. Я ее заказала, там можно было купить 2 штуки, 4, 6, 8. Я купила 2, потому что, ну, 2 более чем достаточно вот сюда вот на столешнице поставить. И как бы, это не обязательно для шашлыков. Вы можете сервировать, например, если у вас вечеринка, вы можете сервировать там и спагетти делать с морепродуктами. Вы можете туда делать и креветки, как в холодные, как горячие. Да? То есть вещь незаменима для тех, кто не в апартментах. В апартментах тоже можно иметь, но как-то для апартментов, мне кажется, не актуально, большевато будет. Потому что вы можете выйти, да, у кого апартмент, у вас есть зоны, вы можете выйти, и у вас есть зона барбекю, и потом все это... Ну, как-то это... Как-то это не так, знаете, как по мне. Мне кажется, такие вещи больше покупаются, для домов. Ну, как-то больше у кого вот дома, где вот, ну, как-то вот такой вот, больше по пространству, я имею в виду. Вот, в общем, поделюсь, покажу обязательно. Или просто вам сделаю шортс, или уже когда будем делать шашлыки, уже позднее вам покажу, сниму. Может быть, кому-то это будет очень-очень даже и полезно. Вот мне еще пришли, еще пачка одна пришла. Вот этих вот ароматаблеток. Это пришла опять эвкалипт. Еще я заказала фиолетового цвета лаванду. Но сегодня ее не привезли. Видимо, на днях тоже привезут. Значит, девочки, смотрите. Так как вот я, как вам сказала, вот этот ходит гонконгский гриб. И он идет как гриб микоплазма.
То есть сразу осаживается на бронхи, на пневмонию, на легкие. И очень важно пить комплекс витаминов. Как все говорят врачи, как назначали моей Насте, всем тем, кто болел, назначали, чтобы были комплекс витамина, не общий спектр, да, как вот там, например, В1, В6, В12, Д3, там цинк, то, знаете, как вот комплекс. Нет, не как витамины Центрум, нет. Обязательно должно быть только 3 витамина, которые дают на иммунитет. Виталик у меня пьет, значит, вот такие в капсулах. Надо, значит, чтобы был витамин С, витамин С, цинк и D3. Вот именно такой тройной комплекс. С, цинк, D3. Виталик пьет в капсулах, но Виталик у меня уже их пьет еще с ноября месяца. Почему-то как-то, знаете, я ему говорю: Виталик, ты каждый день общаешься с людьми, магазины, каждый день то. И почему-то у меня сработала такая, знаете, как бы реакция в осень. Я говорю: Виталик, начни пить витамины. Я ему купила вот эти вот витамины, он их уже пьет еще с ноября, они уже, ну, уже их много выпил, да, сейчас уже декабрь вовсю идет. Он их заранее у меня начал пить. А я себе заказала, так как я капсулы не глотаю вообще, ну, не могу я их глотать, я почему-то давлюсь и так далее. Я больше таблетки Ношпе или двойной Ношпе, ну, грубо говоря, как Кетанов, да, наш, если по нашим странам, я не могу глотать капсулы, это капсулы большие. Поэтому я себе заказала точно такой же комплекс витамин С, цинк, D3, но жевательные. На основе черной смородины, самбукол. Здесь США считается это самые лучшие витамины. Самбукол это самые лучшие витамины, которые ну, существует, считается как бы иммунитетный комплекс. Вот это вот самое лучшее. Девчонки, есть в капсулах, есть в таблетках, есть жевательные, есть в сиропе. Раньше я покупала в сиропе всегда, а сейчас чего-то взяла жевательные. Значит, нос, промывалка, я постоянно покупаю вот такую. Мне она нравится. Морская вода, ну, как бы... Хорошая промывалка. Одну себе, одну Виталику. И вот это вот считается самое лучшее средство в США от горла, от боли в горло. Она идет с хлоргексидином, и она универсальная. Можно для детишек, можно взрослым. Она есть разная, есть обычная, есть там с клубникой. Я взяла, даже не посмотрела, что, и мне привезли, вот видите, видимо, я заказала с вишней. Вкус вишня. Самая классная, самая лучшая, которая быстрая такая тоже помощь. И еще хорошая с прополисом, желтенькая, как я вам говорила. Мне ее еще не привезли, пусть будет, стоит 2 и так далее. Когда мы полетим в Москву, либо я буду отправлять посылку, я думаю, может быть, я... отсюда даже отправлю посылку, я обязательно куплю и вот это средство от горла, да, и Насте, и маме. И куплю обязательно витамины, комплекс витаминов именно самбукол, потому что это самые-самые лучшие. А папе я закажу вот такие вот в капсулах самбукол, вот эти вот витамины. Вот, в общем... То, что тоже вот сейчас привезли, и я вам поэтому решила сделать такой вот, знаете, ну, мини-обзорчик по таким лекарствам, которые действительно действующие. Их же ведь полно, очень много. Еще я вам, знаете, поставлю вставочку от кашля. Самые-самые классные от кашля. На себе проверено уже миллион раз. Что я только не пила. И бронхикум, и тантум верде, и... ну, короче, в общем, разные сиропы я здесь тоже покупала. Что я только не покупала. И вы не поверите, мне помогли только 3 таблетки я выпила. И у меня как рукой кашель сняло. 3 таблетки, и вам будет достаточно вылечить ваш кашель. Если они успеют мне приехать, я вам сниму, вставлю это все в видео, потому что, девчонки, я как вам еще раз говорю, мой адвент-календарь будет продолжаться до 31 декабря покупок. И они у меня, вернее, они у меня уже сделаны.
И у меня вот так вот, знаете, покупки идут, вернее, доставки каждый день, каждый день, каждый день. Я уже даже не помню, когда мне привезут вот эти таблетки. Они есть и в CVS, и в Walgreens, и везде. В России не знаю, есть эти таблетки или нет. Можете посмотреть, если есть. Это лучшие таблетки, вот, которые вот лично я использовала за всю свою жизнь. Девчонки, это лучшие таблетки от кашля, которые реально помогают, вот реально помогают. Вставлю вам вставочку, кому нужно будет, но лучше никто не болейте, пожалуйста, ни девочки, ни мальчики. Но если вдруг понадобятся эти таблетки, я вам гарантирую, что вы не пожалеете, что купили их, и что они вам будут снимать реально кашель, и вы хотя бы ночью будете спать спокойно, и чтобы вас не беспокоил вот этот вот, знаете, доханье, кашель вот этот противный, который может длиться и месяц, да, и 2 недели, и 1,5 месяца. Я помню, я кашляла 1,5 месяца и не могла ничем снять. Мне вот посоветовали за 3 дня, за 3 суток у меня просто снялся как вот так вот по щелчку кашель. И потом, когда я уже болела еще раз ковидом, опять был кашель, и я уже все, ничего не пробовала, у меня эти были таблетки, кашель снимался просто на раз-два. Отвозила их в Москву, у папы был кашель, и он говорит: ой, Лен, спасибо тебе огромное, лекарства, говорит, помогли просто на раз, два, три. Говорит, кашля вот прям как будто и не было, все сняло, как вот по маслу рукой. Вставляю вам вставочку, обязательно скриншот. Надеюсь, вам не понадобится, но если что, пользуйтесь этими лекарствами от кашля. Они очень и очень хорошие, чтобы вы не мучились долго и ночью могли спать. Еще раз повторяюсь. Ну все, я с вами вот поделилась такими мини-лекарствами, но которые действительно хорошие, которые хорошо работают. Замариновала еще 2 малюсек. Смотрите, моя рука намного больше. Это перепелочки. Маленькие-маленькие вот такие. Замариновала, и сейчас их просто положу на тарелку, накрою пленкой и уберу, поставлю, пусть они маринуются. В это время пожарю камбалу. Девочки, я рыбу жарить буду, так как она у меня... Видите, у меня здесь все подписано. Это самое... Рыбу буду жарить, камбалу, в муке. Филе я жарю в основном в панировочных сухарях. Ой-ой. А камбалу жарю я всегда в муке. Крупная соль, лимон, перец. Камбала здесь шикарная, жирненькая такая, знаете, толстенькая, мясистая. Мне здесь камбала, кстати, нравится... Ой, перец в нос попал. Я вам тут про какие-то эти таблетки эвкалипта, когда вон тут банку перца открыл, нюхнул, и все. Это я помню, слушайте, привезла, значит, в Москву перец. Ну и папа подходит, значит, берет банку такой... Перец. Я говорю, да, перец. Он говорит, наверное, как у нас в Москве, как потертый кирпич и не пахнет. Я говорю, да нет, пахнет. Он как открыл банку, ну, в надежде, что он не пахнет, понюхал перец, все, у него, я не знаю, сколько времени, у него слезы текли, чихал. Здесь же перец душистый, здесь совершенно другой перец, девочки, да.
Я все специи привожу отсюда. Значит, чеснок, господи. Да, кстати, сухой чеснок я привожу отсюда в банках. Я привожу перец. Я привожу, сейчас покажу. Вот такой перец я привожу. Ой! Итальянские травы у меня упали. Я привожу черный перец. Он есть мелкого помола, есть среднего, есть крупного, 3 вида. Я привожу этот черный перец. Он душистый, ароматный. У нас в России такого нет. Это 100%. Перец горошком я привожу в такой же банке, только горошком, тоже душистый, ароматный, очень классный. В этой же серии я привожу всегда сушеный чеснок, сушеный лук папе привожу. Папа у меня очень вкусно готовит, много готовит. Привожу ему красный жгучий перец в таких банках. Вот, рыбные там, если привожу, то я беру не в банках, а у нас здесь еще продаются на развес в мешочках. Разные в мешочках беру ему. Ну вот он чихнул у меня и ходил весь в слезах и чихал. Перец-то здесь совсем другой. Вот я, казалось бы, стою на расстоянии, чуть-чуть насыпала, а мне уже прям, знаете, шибануло в нос, как говорится. Все, я подготовила, но все равно я рыбку... Сейчас я попробую муку так на язык чуть-чуть. Соленая, не соленая, но... Ой, не могу. Уже все, прям аж нос продрало, как говорится. Но чуть-чуть еще, может быть, рыбку присолю отдельно. Так, все. Девочки, еще раз хочу вам повториться. Видео собрано не из одного, не из двух, не из 3 и не из 4 дней. Потому что доставки. А доставки у меня идут с Черной пятницы, а это с конца ноября. Поэтому, девочки, видео из нескольких дней. Больше не могу его держать. До конца месяца, как я вам уже говорила, еще долго. Адвент-календарь мой, как я его называю. Он у меня еще будет идти, каждый день будет идти, но это невозможно снимать каждый день, девчонки, вот эти вот посылки, распаковки и так далее. Как бы первоначально, что приходило, я вам уже показала, с вами поделилась. Рыбу у нас продают, я вам уже показывала, магазин Seafood. Вы там покупаете, отдаете, и вам ее чистят. А если вот в магазине, вот я в Costco брала, смотрите, какая она жирненькая, толстенькая, такая хорошая, то она уже полностью чищенная, без головы, без внутренности, без всего, и все почищено. То есть вам ничего, вот как мы покупаем в Москве, вот это вот чистить все, ничего не надо. То есть рыба уже полностью обработанная. Я ее помыла, срезала половнички, разрежу сейчас вот так пополам, и все. Видите, какие кусочки? Какая она мясистая, хорошая прям. Пока ребята наверху, под крышей дома наряжают вот эти лампочки, вот это все, пока они там, в общем, верхом занимаются, я как раз-таки вот и успею пожарить рыбку и курочку. У меня картошка пюре и сизер-салат. Вот и все. Как раз потом они закончат, потому что это не, знаете, не 5 минут, потому что те лампочки, которые мы купили, там на специальных заклепках, специальные защелки, все эти переходнички надо, в общем, все. Как раз пока они сделают, у меня будет все готово уже. Но у меня будет готово все раньше. И потом они закончат, когда мы уже покушаем, пообедаем. Я кладу вот эти вот такие пергаментные бумажки специальные, ну, чтобы как бы масло стекало. А вообще на них можно, знаете, что очень удобно? Они прям наборчиками продаются, они копеечные, там $1 с чем-то стоят. Вы когда жарите котлеты, например, можете постелить эту бумагу, на нее сверху масло налить, и брызгов не будет, ничего не будет, и как бы ничего не будет пригорать у вас. Очень удобно, но я их вот стелю, сейчас постелю под рыбу, чтобы, знаете, как масло.
Девочки, пока у меня все готовилось, и я думаю, уже все убрала кухню, и думаю, а чего я не сделала? У меня лежит капуста, и я сделала чуть больше пол-вилочка весенний салат. Здесь капуста, болгарский перец желтый, оранжевый, морковка, и у меня здесь сельдерей с петрушкой. Все, сделала маринацию, и сейчас залью все маринадом. У меня будет такая капуста-маринашечка. Сам рецепт, все есть на канале, и все есть в плейлисте «Готовим вместе», то есть со мной. Вот и все. Девочки, можете его кушать вечером, но я его сделала на завтра. Чем дольше он стоит, тем он вкуснее. Неделю салат стоит легко, поэтому прям можете смело, если небольшой вилочек, можете сделать побольше. Целый вилочек. Но я вот сделала, потому что я положила 2 перчика, я сделала пол-вилка. Здесь еще чесночок у меня. В общем, все есть на канале, девочки. Все, и сейчас вот так вот сделаю, накрою тарелкой и как остынет, поставлю в холодильник.